Всем привет, с вами канал Сад на всех широтах. Здесь прикупил такие сиропчики. Значит, корень солодки, пертусин. Ну и в основном корень солодки. Вот. Пертусин у меня осталось. Я брал в прошлый раз пертусин 3 штуки. А это в основном солодки. Значит, они выпускаются как в пластмассовом корпусе. Вот это вот такая написано. Солодка-сироп. Солодка-сироп это от кашля. Особенно любят дети, у детей кашель. Вот такой сиропчик они будут пить за милую душу. То есть, если они таблетки там, когда вы даете какие-то таблетки, они как-то с трудом это дело выпивают. А вот корень солодки, он такой сладенький сиропчик. Дети всегда любят что-то сладкое, поэтому и делается. Я здесь купил, иногда бывает кашель, помогает. Вот, надо по чайной ложке 3 раза в день пить за 30 минут до еды. Вот. Вот такая солодка бывает. А это вот в стеклянных бутылочках таких вот написано 100 грамм. Корень сироп солодки. Вот, а также пертусин. Но, видимо, разные производители делают в разных бутылочках. Вот пертусин то же самое в стеклянной бутылке. Вот. И вот здесь совсем недавно тоже взял корень солодки, тоже оказался в пластмассовом пузырьке, еле его открутил. То есть пришлось горячей водой лить на этот, ну вот сюда. Лил, никак не могу открутить. Потом начал уже поддевать ножом. Ножом, когда поддел, тогда это самое, он так прилип хорошо. Вот, видимо, при транспортировке они его, ну, может быть, ящик перевернулся, вот. Он так прилип к этой пробке, я даже не мог открыть ее. Даже брал полотенце, ни хрена со всех сил не мог открутить эту крышечку, вот. Я в основном по 3 штучки беру, вот, или сироп, ну, беру, если пертусин есть, 2 пертусина, 2 солодки, то есть вот это вот, ну, пертусин тоже на какой-то траве они делают, вот, ну и солодка очень хорошо помогает, от кашля особенно. В этот раз взял вот эту такую пластмассу. И я говорю, дайте 2. Она говорит, нет, всего последняя осталась. Может быть, слукавила, соврала, конечно, может быть. Ну, не знаю, почему она одну только дала. Я говорю, дайте 3 штуки. Она говорит, последние. Может быть, сказали по одной давать, а то скажет, может быть, пьют они кто-нибудь. Да, я хотел сказать, здесь 1,5% спирта содержится в этой солодке, чтобы он как бы не испортился. Но когда спирт как раз он это обеззараживает, когда кто-то пьет его, там горло обеззараживает. Конечно, за 1,5% не пьянеешь, но это спирт как раз он помогает убивать эти бактерии в гортани, если горло заболело. Вот. С вами канал Сад на всех широтах. Друзья, подписывайтесь, ставьте лайки, жмите на колокольчик. Напишите в комментариях, что вы делаете, если дети начинают заболевать, какие вы таблеточки или такие сиропчики, я думаю, покупаете для детей, чтобы у них горлышко прошло. Вот. С вами канал Сад на всех широтах. Подписывайтесь, жмите на колокольчик. Всем пока-пока. Спасибо за просмотр. Приглашайте на чайный кофе. Обязательно зайду.